76-летняя Клара Новикова перестала скрывать молодого любовника. Артистка уверяет, что ее устраивают отношения без штампа. Юмористка в 2009 году похоронила любимого мужа Юрия, с которым прожила более 30 лет. Клара Новикова на днях провела творческий вечер в Москве. При полном зале артистка заявила, что у нее появился мужчина. Он гораздо моложе Клары Борисовны. «У меня и сейчас есть. Молодой. Я его воспитываю. Ну а что? Муж – это же не тот, которого родила, а которого воспитала. Вот я и воспитываю», – объявила звезда. С молодым любовником она не раз попадала в неловкие ситуации. «Ужас. Я стою с ним в супермаркете у кассы. Мы рассчитываемся. Боже мой, ну что за кассир? Видит, что я с молодым человеком. Что же при нем спрашивать про пенсионное удостоверение?» – посетовала Новикова.